Чья футболка? Подмышки дырявые. Не знаю. Это видно. Смотрите, что у нас. А у нас тут диплом. Крочится, закрочится. С отличием. Теперь Иван может сшить вам костюм. Хватит баловаться. Что ты меня провоцируешь своей дыркой в футболке? Оформление завершено. Это только начало. Что там, 3 веточки? Хурмитесь с нами, хурмитесь лучше нас. Суря, ты волнуешься? Чего? Операция «Зеленая шапочка». Что надо? Кыш отсюда, кыш. Дорабатываем вещи с Алиэкспресс. У Ивана неровный череп, поэтому приходится править шапки. Но она справится, мы в нее верим. Давай, Анна, не подведи нас. Ой, Карандашик нагнетает, что? Да, это же всего лишь шапка. Просто от нее зависит все. Шапка. Почему ты не пользуешься моим карандашным карандашиком? Ну, на этой шапке его не видно. Понятно. Почему ты без транспортира это делаешь? А у меня нет транспортира. Тебе транспортир? А у тебя есть транспортир? У меня есть транспортир, кажется. Или нет, я не помню. Ну, вообще Какая ты швея без транспортира? отвратительная, плохая швея. Вообще не швея. Почему так бурно реагировать? Вот сколько здесь градусов? Каков угол здесь? Так, до удара в пах осталось 3. Давай мои прыщи снимай. Вечно меня снимаешь, когда мои прыщи вылезают. Ладно. Ну, не покажем результат, потому что мы вас не любим. Итак, мы все лето тусили на балконе и не собираемся от этого отказываться. Поэтому было решено приобрести экзотический обогреватель. Он же камин, или, как говорят маркетологи, если он стоит больше 50 тысяч, электроочаг. У нас не электроочаг, у нас камин. Он пикнул эту штуку. Можно отклеить. Отлично отклеилась. Просто превосходно. Подожди, так, по-моему...
Почти отклеилась. Без проблем. Потом. Так, что у нас тут? Можно прибавить громкости. Это типа максимум. А это минимум. О, я сразу почувствовала. Пошел обогрев. Это низкий обогрев. Это большой обогрев. А, это яркость пламени. Это без обогрева. Ну, вот, собственно, и все. Такой обогреватель. Пойдем ставить на балкон. Камин прибыл в пункт назначения. Шкура у нас искусственная. В ожидании влажничков. Он нагренит тарелками. Это хороший знак. Наконец-то вижу, как собирают кран. Вот такой штукой. Молоточком. Как оказалось. Я вам сейчас могу после такого шикарного сыра дать попробовать, ребят. Это Просто- вы его всем предлагаете. Ну знаете, какой вкусный? Вы попробуйте, вы сами скажете. Хорошо. Все сыры Сочи, ребят, это просто изюминка жизни. Я когда-то думал, что вкуснее мяса ничего нет, но ошибался. Сыры, ребят, сыры вкусные. Сырами я наслаждаюсь. Просто вот каждый кусочек сыра, это как, не знаю, как картина, как чем натюрморт, вот как это поэзия, сыр? карамельно-ореховый 2000 веночек. А есть менее соленый? Это соленый для вас? Если это был для вас соленый, менее соленый, боюсь, красивый. Давайте он сладкий. Сладкий? А что? Посластим немного. На самом деле он не очень сладкий. Ну, Вас хотя... дам. Очень вкусно. Ой, нет, спасибо, спасибо. Точно? Оно того стоит. Раз в полгода принять. Нет такого сыра, реально нигде. Просто возьмите белое вино или красное вино с виноградом, с абрикосом. Ну что, Просто возьмем? наслаждайтесь. Ладно, один раз, хорошо. Да, но еще. Это самый дорогой сыр в моей жизни. Ой, да ладно, мы еще дороже не видели. Мы еще дороже. Не, в моей жизни. Понятно, что, Я понял. что предел недостижим. Ну да. Точно. Все, спасибо большое. Вам спасибо. До свидания. Развел. О, боже мой, боже мой. Мы купили кусок сыра. Какие-то невероятные деньжищи. Ладно, мы будем помнить об этом На Новый год у вас. всю, да. всю нашу жизнь. Что ж, очередной анпукинг. Больше кресел, как говорится, любителям кресел. Это кресло XXL для огромных жоп с длинными ногами. Как раз являюсь обладателем такой Я и думала, таких. я думала, он для мохнатых. О, ну коты его сразу подерут. Так, что у нас тут? Родственника. Да, я взял уцененное розовое кресло, чтобы сэкономить. Спинка. Спинка, спинка. Туда крепится. У нас крестовины.
подлокотники. Вам инструкция. Ну, не обманул, действительно все новое, несмотря на уценку. Регулируемые подлокотники. Ничего себе коробочка для котиков. Да, кстати. Опа, да, здесь газ-патрон. И колесья. Колесья отложим. Штучку, ручку. Подушечка по-новому. Подушечка под спину. Что вы чувствуете, собирая новое кресло? Чувствую предвкушение. От сидения на нем. Колесики вставлены. Теперь эта штука. Ладно, раздумываю. Худеть, мучить себя диетами. Он просто купил стул XXL. У меня же, даже если похудею, я же не уменьшусь. Он больше того стула, который ты смотрела? Да, больше. Это не стул, это Иван скрипит. Два процента осталось. Если что-то хочешь сказать, скажи. Давай я сначала. У тебя носки не сочетаются с шортами. Класс. И футболка не подходит. Отлично. Что ж. Круто. Большой такой. Можно с ногами. Вот это вот прикольно, что можно с ногами здесь нормально сидеть. 1% остался. Покажи дырку на футболке. У кого он стоит? У меня уже стоит. Всего дырку покажи на футболке. Ну что, ИП Мармыль, встречай нас. А с маркетингом у них так себе. Ну как зашли? Можете десертики поснимать? Да, я все снимаю. Такое вот кафе у нас. Красота какая. Ну посмотрите на нее, посмотрите. На улице зима, она без шапки вообще. И не хочет ее надевать. Вот маме твоей покажу. Да и все равно. Скажу, вот, смотрите, кого воспитали. Кого воспитали, вот эти бесстыжие Ой, глаза. Да, господи. Ну ты вообще. Ходит без шапки. Осуждаем. Всем интернетом осуждаем. Дзюдо направо. Да здесь. По-прежнему без шапки, смотрите. Нигде я не нашла себе шапку, пока ехала. Нифига какая школа большая, вообще красивая. Из кирпича. Так, у нас тут скорая, значит соревнования серьезные. Готовка.
так-то, блядь. Готовится половина Сафарова. Зритель, пожалуйста, уберите. Смотрите, смотрите, она сама сказала, что холодно. Пошла без капюшона в берете. Я вообще тебе про кота рассказываю. Там мохнатно чуть. Я его аккуратненько дверкой прикрываю. А полкану это не нравится. Он начинает где-то вот... Стоит мне только заснуть, он начинает вот это вот действо. Он дверь отшкрябывает, иногда еще и орет, и открывает ее в конце концов. С нее дует, Суречка мерзнет, я мерзну. Я еще встаю, там кладовка открыта. Он вообще какую-то истерику закатывает. Котобудни. Котоночный. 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 А вообще мы идем на балет. Представляете? Балет. Так по-гейски. Только хотела сказать, это Ваня настоящий. О боже мой, какой папа. Вот видишь, тут тоже есть. Какая красивая Аннет, смотрите. Сережечки, да-да-да, ручная работа, handmade. Впервые в жизни я взял в прокат бинокль. Ни разу этого не делал, но когда-нибудь надо было начать. Все в порядке, Анна? После 10 лет брака Анна решила разглядеть, за кого же она вышла замуж. Ну не совсем, я хотела всего лишь волосы у тебя носу разглядеть. Ну что, как там? Ну ты закрыл всю камеру. Что ты там скрываешь? Неспроста. Показывай, что ты там скрываешь. Прыщ, который ты прям перед театром выделил. Все сливки общества пришли посмотреть балет. И мы в том числе. Авиарежим поставил.
Там будут плясать балерины. Плясать. Краковяк. Смеется надо мной. Гляньте. И балерины. Наверное, еще и накатили перед этим. Им там стол выставили на сцену. Прекрасная атмосфера. Оркестровая яме. Оркестр. Я буду смотреть, как мужики одеты. Надеюсь, тут попкорн не будут жрать. В смысле, ты что? Балет без попкорна? Деньги на ветер. Я вижу парня в костюме. Все, пора. У нас антракт. Народ выстроился в очередь за бухлишком и бутербродами. Конкурс «Угадай композитора». Ага. Анна предположила, что это Глинка. Танцевать. Это из оперы. Нет, из оперы. Царская нет. А, Борис Годунов. Еще Конан, еще тут. Что такое? 1948 года. Что, костюм из 48 года? Постановка. Красота. Вылет Киркоров. Нет. Дорого-богато. Одинокие инструменты. Перечеркнуто даже. Интересно, для чего эти кнопки? Ух ты. А я не знал, что палочка дирижера на конце с пробками. Интересно. Да, допустим, наверное. Почему некоторые скрипки на возвышении? Странно. О, там барабаны. Я буду. Огромные. Можно рассчитать. Чтобы узнать точно, нельзя, ну это взять слона, но все равно, взять цвет слона без женщин.